Привет, друзья! Сегодня расскажу, как я менял втулки стабилизатора переднего. На дорестайлинге у меня есть возможность заменить отдельно втулки, но прикол в том, что сам стабилизатор имеет выработку с годами, и поставив новую резинку, она будет скрипеть. Было принято решение купить контрактный стабилизатор от рестайлинга. Сразу скажу, что крышки отличаются, и если вы будете покупать, то покупайте сразу с креплением. Но, как мною было уже проверено, контрактные запчасти имеют свойство ходить недолго. Рассмотрев множество вариантов, я пришел к тому, что купил оригинальный стабилизатор, рестайлинговский, с приваренными втулками. Это самый лучший вариант за свои деньги.